С каждым днем к блокаде присоединяется все больше и больше активистов. Среди них семья Умеровых, проживающих на Херсонщине. Семья Умеровых проживает в Новоалексеевке уже 45 лет. В Крыму у них много родственников. Говорят, до аннексии полуострова ездили каждый год. После оккупации ездить в Крым желание пропало. По словам Азиме, такую гражданскую блокаду нужно было сделать раньше. Это надо было делать давно, вот, я так думаю. И мой зять, внуки, они с первого дня там были. Азиме уверяет, родственники, живущие в Крыму, поддерживают блокаду оккупированного полуострова. Говорят, готовы терпеть. Часто говорят, что это давно надо было делать. Мы, как таковой, привыкли к таким тяжелым обстоятельствам. Но, как бы там ни было, хочется, конечно, скорейшего освобождения, чтобы Крым наш был совместно с Украиной. Семья Умеровых участвовала в акции с первых дней. Дочь Азиме Алие на пропускном пункте Чангар готовит пищу для активистов. Говорит, будет здесь, пока Крым не вернется в состав Украины. Нам надо делать все, чтобы вернуть Крым. Готовить я, получается, первый раз у меня так получилось. А дети, муж по возможности приезжают сюда постоянно. В Новоалексеевке мнения относительно крымской блокады разделились. Незаконно отняли у нас эту родину. Вот кто его оккупировал, пусть тот и кормит. Это плохо, конечно. Почему в Крым должны ездить фуры наши? Крым-то жалко наших-то там всех. Пускай питаются наши. У меня там родственники живут. Товар же, он же шел мимо Крыма. Наши ничего не имели с этого. Поэтому я считаю, что правильно сделано. С начала блокады в Крым не проехала ни одна груженная фура. Активисты уверяют, следующим шагом будет энергетическая блокада. Гульсум Халилова, Лилия Зенедин, Олег Козыкин, Заман, АТР.